Социальная тревожность это состояние напряжения, тревоги, которое возникает в социальных ситуациях, связанных с контактами с другими людьми, в тех случаях, когда, ну, например, такая новая ситуация на работе, в личных отношениях, когда ну, нужно с кем-то знакомиться, проявлять инициативу в обществе людей. Одним из э, таких признаков э, социальной тревожности является э, мимолетный или отсутствие зрительного контакта. Человеку сложно смотреть в глаза своему собеседнику, он чувствует стыд, э, ну, смущение, э, его тело напряжено, э, ну, то, что и характерно в принципе в состоянии тревоги, усиление, э, путоотделение более часто дыхание или наоборот ну, ощущение какой-то остановки дыхания. Близко знакома с социальной, социальной, тревогой довольно э, ну, часто, ну, часто ее испытываю. Ну, раньше э, это было вплоть до того, что мне было бы как раз сложно ну, классический кейс, сложно позвонить по телефону в службу доставки или ну, зайти в магазин для того, чтобы выбрать одежду. Ну, то есть в каких-то вот реально бытовых ситуациях. Окружающие очень часто ну, недовольны и думают, что человек типа, играет, ну, типа менжуется говоря о том, что он не может позвонить, или ему типа это как-то ну, сложно дается, ни хрена, это не так, вот, э, это правда. Требует такой подготовки, ну, то есть звонок на 5 секунд может требовать, там, 2 часов подготовки себя, ну, там, самоуспокоения. Для каждого ну, психотерапевта важно проходить путь, собственно, индивидуальной психотерапии. И вот что для меня было важно в моей психотерапии, когда я работала с этой проблемой, это то, что мой терапевт давал мне возможность ну, быть такой. Он меня не торопил и давал очень много поддержки, не осуждения, ну, какой-то такой вот безоценочный подход, вот, и вера в то, что и моя внутренняя вера, ну и подкрепление веры в то, что получится. Вот, я думаю, что есть какое-то средство, ну, как и говорили окружающие, что-то там, типа, вот, например, психолог тебе что-то сделает, вот, и ты станешь таким типа меном вообще, который легко находит контакт с другими, экстравертом, который э, э, с полуоборота заводит друзей. Нет, это не так, это требует на самом деле длительной работы э, с внутренним критиком прояснение э, вот этих ситуаций стыдящих это похоже наверное на э, на лестницу ну с маленькими ступеньками то есть э, с каждым с каждым разом тебе становится все легче ну Именно потому что ты пробуешь постепенно выдерживаешь вот эту ситуацию э, стыда, э, ну, стыда, вины, э, таких черных мыслей, э, которые приходят тебе в голову. И не знаю, вешаешь себе звездочки, медальки э, за это, и о чудо становится действительно легче. Это как э, работа в спортзале когда ты с каждым разом можешь все больше, не знаю, отжаться или пробежать на чуть более длинную дистанцию. Вот сейчас, может, кого-то кого расстрою, но это в основном метод экспозиции, это метод из, в общем-то, из когнитивно-поведенческой терапии. Когда ты постепенно сталкиваешься с, начиная с самого малого, до более сильного ну, стр, э, стресса, стрессовой ситуации. С другой стороны, чтобы э, мочь в этой экспозиции встретиться, в общем-то, с тем, что тебя пугает. Это работа с внутренней ценностью, это работа с проживанием этих непростых чувств, в том числе стыда, это работа с обретением внутренней ценности и ресурсов, которые есть у тебя помимо вот этих вот ну, социальных ситуаций. Ну, на людях, кроме людей этих, есть еще что-то в жизни.